Здравствуйте, меня зовут Григорий Насонов. Я практикующий клинический психолог, профайлер, специалист в анализе поведения человека. Мы продолжаем наш образовательный цикл по психологии личности и поведения человека. На прошлой неделе мы говорили о фундаменте, о том, как формируется характер, психотип человека, о биологии, социологии, психологии поведения, о том, как среда влияет на формирование нашего характера и поведения в том числе. О некоторых психотипологиях говорили, 7 радикалов, большая пятерка. Если пропустили, то посмотрите запись, она есть и в доступе. Сегодня мы идем на следующий уровень, к тому, как человек себя транслирует вовне и что он несет своим посылом, своим поведением, где-то даже не осознавая определенных аспектов, то есть то, что можно читать, как говорится, между строк. Тема сегодня наша – это невербальная коммуникация, это язык тела, эмоции, мимика, жесты, голос. О чем вообще человек нам сообщает невербально. Уверен, что после этого эфира вы отчасти, может быть, начнете немного чуть больше обращать внимание на какие-то детали и видеть в общении гораздо больше информации, чем до этого. Поехали. О чем сегодня будем еще говорить, если по пунктам? Лицо и первое впечатление, как вообще мозг читает человека за вообще несколько секунд, даже миллисекунд, можно так сказать. Немного пройдемся по физиогномике, а в частности о некоторых мифах, которые ходят вокруг нее, где-то об истории, об ее подходе, да, к считыванию лица и вообще к описанию характера человека, ну и в том числе об ограничениях этого подхода. Посмотрим, какие основные параметры мы с вами будем выделять для наблюдения, чтобы описывать стабильные и изменчивые признаки. Введем такую градацию тоже. И чуть больше подробнее посмотрим на жесты, голос, как вообще это проявлено у человека, о чем это может нам сообщать. Невербальные каналы в деталях. Будем говорить об этом. Итак, лицо и первое впечатление. Вообще, когда мы общаемся с человеком, то куда мы смотрим в первую очередь? Ну, конечно, на лицо. Мы это делаем автоматически. Это самый мощный невербальный сигнал, который занимает, в средних оценках от 65 до 89% нашего внимания при коммуникации. И нашему мозгу нужно всего 49 миллисекунд, это 0,49 секунды, чтобы составить первое впечатление о человеке уже по лицу. И мы еще ничего не услышали, ничего не поняли, не повзаимодействовали как следует, да, не узнали человека, а мозг уже все за нас решил и сделал определенные выводы. Но из чего складывается то, что мы видим на лице и в целом во внешности? Я вот предлагаю рассмотреть несколько уровней таких внешних признаков. Какие-то изменчивые, какие-то стабильные. Мозг это делает автоматически, сразу же и считывает информацию о человеке, можно сказать, послойно. От моментального к чему-то устойчивому. И здесь третий уровень, да, это если мы обращаем внимание на слайд, пусть будет так, вообще, отчасти это первое, допустим. Изменчивые признаки. Это, по сути, то, чем человек управляет здесь и сейчас. Что именно? Выражение лица, позы, жесты, одежда, стиль одежды, может быть, какой-нибудь макияж у девушек. Это все определенное послание миру, да. И эти признаки, они нестабильны. Их легко поменять, поэтому такая градация изменчивых и устойчивых признаков для чего нам важна? Потому что мы очень часто делаем вывод по изменчивым признакам о каких-то устойчивых характеристиках человека. Но это, конечно, в корне неверно, потому что внешность может поменяться, а вывод мы уже сделали, да, такой ярлык даже повешали, можно так сказать. Второй уровень – это условно стабильные признаки. Это базовые такие стратегии вообще поведения. Эмоции и выражение этих эмоций, походка, да, движение тела, характеристики голоса,
стратегии коммуникации, как вообще человек, допустим, подстраивается или сразу же продавливает. М, Стиль одежды тоже можно отчасти относить к условно стабильным, то есть он и туда, и сюда может входить. Прическа. Обычный человек редко меняет прическу, ну, в какой-то период определенный, но в основном она условно стабильна, можно так это сказать. Это меняется медленнее, да. Это уже такое отражение личности, сути личности, какой-то глубины его, да, а не сиюминутного настроения. Вот так. Ну и уровень стабильных признаков – это то, что практически не меняется. О чем это? Это черты лица, строение тела, в том числе конституция тела, рост, пропорции. Это стабильные признаки. Так, например, мы в психологии тоже можем определить некоторые изменчивые, стабильные, условно стабильные и стабильные характеристики. Если мы говорим про психологию, то изменчивые характеристики – это определяется вообще контекстом, да, и настроением. Ну, добрый, злой, веселый, грустный – изменчивые признаки. От разных ситуаций человек может быть и добрым, где-то может быть и злым, а где-то может быть грустным, и наоборот. К условно стабильным признакам мы относим уже свойства характера, привычки, какие-то компетенции, отчасти навыки, метапрограммы в том числе, установки, убеждения, ценности, параметры большой пятерки. Большую пятерку мы с вами разбирали в предыдущем вебинаре, посмотрите запись. Это условно стабильные признаки, уже по этим параметрам можно в целом заключать примерно устойчивый портрет. К стабильным признакам психологии у нас относятся уже характеристики темперамента. Да, это базовые такие установки на жизнь и взаимодействие с миром. Про темперамент, какие у него есть параметры, мы тоже говорили на предыдущем вебинаре. Посмотрите. Да, это очень похоже, да, на то, что мы обсуждали в принципе на прошлом вебинаре. То есть 3 слоя: биология, психология, социология поведения. Здесь, по сути, тот же самый принцип. И вот тут кроется такой важный момент, когда мы смотрим на лицо, мозг мгновенно задает себе 5 вопросов. Это такой биологический механизм, он срабатывает абсолютно автоматически за доли секунды. Да. Давайте посмотрим, что это за признаки. Какие, точнее, 5 вопросов. Ответы на эти вопросы мы быстро выдаем. Первый вопрос. Свой или чужой человек? Мы мгновенно считываем этнические какие-то признаки, но в целом здесь свой-чужой – это про доверие-недоверие. Да? Второй признак, который мы считываем, мужчина или женщина, то есть феминный, маскулинный. По сути, пол – это первое, что определяет мозг. Я думаю, здесь это понятно. Третий вопрос, на который наш мозг отвечает достаточно быстро. Человек опасен или безопасен? Нет ли угрозы от него? Да? Опасность, безопасность. Четвертый параметр, по которому наш мозг делает вывод достаточно быстро – статус. Кто перед нами человек? Доминирующий или подчиняющийся? Доминантность подчинения мы тоже определяем достаточно быстро. И пятый вопрос, он касается привлекательности. Человек привлекательный или нет. Вообще любая, допустим, диспропорция какая-то нами уже будет восприниматься как непривлекательно, но это только потом уже будет накладываться наш контекст описания уже личности через призму нашего опыта. Но вот эти 5 первых параметров, по этим признакам мы делаем вывод достаточно очень быстро. Вот как раз-таки это и происходит за первые 49 миллисекунд. А дальше уже включается то, что вот, например, психологи описывают это как эффект ореола, есть такое когнитивное искажение. Эффект ореола заключается в том, что мы привлекательным людям автоматически приписываем дополнительные характеристики, которыми они вполне могут и не обладать. Приписываем им ум, доброту, успех, даже не зная их. Видим хорошо ухоженного человека, привлекательная внешность, и уже заранее дорисовываем параметры, да, которыми он якобы обладает, но, конечно же, это не так. Это, да, безусловно, иррационально, потому что внешность не связана с интеллектом и какой-то нравственностью, ценностями в том числе. Это точно, безусловно, мгновенно происходит. Здесь у нас на слайде написано «Система 1 выносит вердикт быстрее». Что такое система 1, система 2? Чуть позже еще коротко пройдусь по этим понятиям.
Ну и этот эффект ореола, он, конечно, встречается абсолютно повсеместно. То есть в найме, не знаю, в политике, суде, повседневном общении. Например, то, что касается найма сотрудников в том числе. Исследования показывают, что большинство людей, которые принимают на работу и проводят собеседование, да, они вот руководствуясь вот таким вот нашим биологическим поведением, быстрым выводом, уже в первые минуты, по сути, выносят решение, вердикт, подходит им кандидат или нет. А дальше уже наслаивается процесс вот этого собеседования, интервью. Были ли какие-то, например, аспекты из жизни, которые соприкасаются личностно с интервьюером. То есть легко очень попасть вот в такое искажение, в такую ошибку мышления, как эффект ореола. Физиогномика. Возможно, слышали, да? Физиогномика – это такое учение о связи черт лица и характера. Да. Ей несколько тысяч лет. Да. Еще Аристотель писал, что люди с мягкими волосами – трусы, а с жесткими – храбрецы. Да, это вот такая базовая физиогномика много-много лет назад. Потом мы использовали эти принципы для того, чтобы доказать некоторую преступность, то есть преступность в поведении, вообще, что преступника можно вычислить по форме черепа. Вот такие были еще выводы у физиогномики. Но, к сожалению, все эти открытия, они потом использовались не всегда для добрых дел. И к физиогномике в науке отношение очень настороженное. Почему? Потому что нет такого, знаете, подтверждения через контролируемые исследования прямой связи внешности и характера. Но там есть за что зацепиться. То есть определенные стереотипы все-таки там работают и влияют на поведение. Они точно есть. Посмотрим тоже, что там именно из физиогномики можно взять. Но вот в чистом виде, если ее описывать, то это относится к лженауке. Да. Два подхода к физиогномике. Давайте разберемся, да, в чем они заключены. Первый подход – диспозиционный подход. Он говорит, что вот этот признак жестко связан вот с этим качеством. Например, тонкие губы – значит, человек злой, там, агрессивный какой-нибудь. Такой, конечно, подход научно не подтверждается, и нет ни одного исследования, которое бы это доказало, что вот именно по чертам лица можно определить всю личность, безусловно. Второй подход, он уже контекстуальный, то есть рассматривается в обстоятельствах, в процессе, в контексте. Он не утверждает каких-то жестких связей, говорит, что люди склонны приписывать определенным чертам лица определенные качества. Вот так. И эта связь работает просто потому, что люди в нее верят и действуют соответственно. Вот, в целом это уже околонаучно, да, это работает. Первый подход, он, знаете, про гендерные стереотипы, наверное, да. Мы, по сути, бессознательно приписываем людям качество в зависимости от того, насколько их лицо кажется нам мужественным или женственным. Вот маскулинность, феминность – этот параметр физиогномики, окей, берем в работу, как говорится. У нас точно есть параметры мужественного лица, параметры феминного, да, более такого женского лица. Широкая челюсть, такая мощная, массивная, выступающие скулы, видно, надбровные дуги большие, широкие. Это мужественные признаки. И исследования показывают, что люди с такими лицами воспринимаются как более компетентные, доминантные, но одновременно как менее теплые и дружелюбные. То есть, по сути, вот мы увидим такое лицо и сразу же будем приписывать вот такие характеристики. А люди с более женственными чертами, наоборот, воспринимаются как более теплые, вызывающие доверие, но менее компетентные. Это стереотип, конечно, но он влияет на то, как мы строим коммуникацию. Да? То есть, если мы уже заранее в себе картинку такую нарисовали, идем коммуницировать уже через призму вот этого ярлыка, этой картинки, допустим, считываем, что человек, например,
Он может быть какой-нибудь злой, агрессивный, и мы к нему так с недоверием подходим, и м, он начинает нам также отвечать. И это уже м, где-то связано, ну, вот уже со вторым подходом, да, контекстуальным подходом. Когда внешность человека заставляет нас ожидать от него определенного поведения. И вот мы начинаем, да, вести себя с ним так, будто он уже такой, будто он уже такое поведение проявил. А он, реагируя на наши уже отношения, такое действительно начинает так себя вести, и в итоге мы в результате имеем, знаете, такое понятие, есть самоисполняющееся пророчество. Вот так, такое подтверждение. Человек, например, с суровым таким лицом пришел в компанию, и мы неосознанно с ним держим дистанцию, меньше улыбаемся. Он чувствует такой холодок, да, со стороны и, по сути, отвечает тем же. Держится отстраненно, не улыбается. Мы, в свою очередь, подтверждаемся. Ну вот, я же говорил, он суровый и неприветливый человек. Хотя на самом деле он просто отреагировал на наше поведение, которое мы транслировали, исходя из наших первичных ожиданий. Хорошо. Теперь важный вопрос. Почему миф о физиогномике, он до сих пор живет, ну, несмотря на разные опровержения? Почему люди вот верят, да, что вот могут прочитать человека по лицу? Ответ кроется в устройстве нашего мышления. У нас есть две системы. Это концепция Даниэля Канемана. Это мэтр в когнитивистике. Основной его труд – это «Думай медленно, решай быстро». Ознакомьтесь, если будет время и интересно. Да. Он описывает первую и вторую систему мышления, где первая система – это такая быстрая система мышления, автоматическая. Она действует мгновенно, без каких-то усилий. Именно вот она формирует наше первое впечатление и активирует эти стереотипы по внешности. Вообще, то есть первая система – это и про когнитивные искажения, определенные ловушки, ошибки мышления. Первая система – это про упрощение. Да? А вторая система, она медленная, аналитическая. Это как раз-таки та система, которая заставляет нас думать, размышлять, критически мыслить, спорить в том числе. Она требует усилий, усилий именно нашего внимания, вообще ресурса, энергии, мозга в том числе, времени, да. То есть это же нужно как-то еще остановиться внутри себя, сказать себе, так, стоп, это просто вот черты лица, да, давай-ка я проверю свои предположения фактами. Это вот, этим занимается вторая система. И за счет того, что она очень энергозатратна, система 1 работает в основном на постоянке, да, автоматически. В каком-то вообще привычном быту система 2 включается вообще редко. Ну, то есть вот у нас выстраивается какая-то рутина дня, образ жизни, и мы уже действуем автоматически. Но самый простой базовый пример, там, если вы, не знаю, водите машину, и в какой-то момент вы там, допустим, ездите по одному и тому же маршруту, и вы можете замечать, что, не знаю, ездите на автоматизме, проехали уже какой-то период дороги, там расстояние какое-то проехали, и себя поймали вниманием в моменте, о, а как же я тут оказался, да, то есть первая система работала, автоматически все это делала, вы выключились, переключились на такой энергосберегающий режим, да. Поэтому, да, в повседневном общении чаще всего, конечно, работает система 1, поэтому мифы о чтении по лицу, они как бы ощущаются как достоверные, да. Особенно это заметно в социальных сетях или вот, например, по видео. Мы делаем выводы вообще только по этим 5 параметрам достаточно быстро. Короткие видео в соцсетях, клиповый формат, все построено на том, чтобы вызвать какую-то быструю реакцию, эмоцию именно с системы 1. Да? Нам показывают лицо, и мы мгновенно вешаем ярлык. Это проще, чем вообще анализировать весь контекст. Но упрощать мы и так гораздо. Мы здесь стараемся посмотреть на человека как на систему, вообще в целом про системный подход. И ключевой принцип здесь такой, что мы не определяем, по сути, характер по лицу. Мы понимаем, какое впечатление лицо может производить на окружающих, да, и как это влияет на коммуникацию, но это не какое-то гадание, да, о личности, это такой анализ социального взаимодействия. Опасно, безопасно, доверие, недоверие,
доминант подчиняется. Феминный, маскулинный признак. Для примера, это конфигурация лица называется baby face. Да. Что это такое? Это когда очень такое округлое лицо, немножко вздернутый носик, тоже он такой кругловатый, пухлые губы, большие глаза. Это высокий лоб. Это baby face, такая конфигурация, вызывает очень много доверия. Вообще, то есть вот посмотрите на эту фотографию, чувствуете угрозу какую-то, да? Вот даже просто первые параметры. Как вам, опасно или безопасно? Ну, скорее безопасно, правда? Доминант или подчиняется вот такой человек? Ну, мы не говорим сейчас именно, давайте, про личность, да, все-таки первый вывод, да, который мы делаем по лицу. Вот как вот смотрим на такое лицо, как вы думаете, вот будет доминировать это лицо, да, или все-таки про подчинение? Да? Скорее второе, именно поэтому таких людей любят. Привлекательный или нет? Бэби-фейс обычно привлекательный, конечно. Феминный, маскулинный признак. Ну, тут уже очевидно, да, это феминный признак. Чем различается феминный и маскулинный признак? Маскулинный признак, мужской признак лица – это вот грубые такие рубящие черты лица, очень очерченные, все. Феминные – все помягче. Если очень условно, вот все, что покруглее – феминный, все, что поквадратнее – маскулинный. Можно так. Ну или вот, например, смотрите на эти лица, популярные лица. Да. Вот у нас есть тут губернатор Калифорнии, но известный также актер, да. Типичное маскулинное лицо. Вот вы смотрите, вот он еще так широкие надбровные дуги, все так еще нахмурил даже где-то взгляд. Вот если просто первое впечатление, как будто бы вы еще не знаете человека. А опасность или безопасность? Вот тут есть ли вот веет ли комфортом, да, доверием в том числе? Но скорее нет, мы будем бессознательно считывать это как некоторую внутреннюю опасность. Вот Арни доминант или подчиняется? Ну, с таким выражением лица, с такой конфигурацией, скорее мы сделаем вывод, что, конечно же, он все-таки доминант, как будто бы, да. Но это, видите, параметры только по лицу, да. Феминный, маскулинный, ну, очевидно, маскулинный. Актриса тоже у нас есть известная здесь. Тут некоторая смесь, можно сказать, этих признаков, потому что все-таки есть и такая, ну, где-то квадратная челюсть, выраженный подбородок – это про феминные черты, безусловно. Тонкие губы, не пухлые губы, да, тоже отмечаем. Но за счет того, что в целом есть и большие глаза, и надбровные дуги не такие высокие, то отчасти 50 на 50. Вообще, в целом, это параметр мужчин – широкие надбровные дуги. Да. Если вы будете более внимательными, то вы заметите, что вот эта линия бровей у мужчин, она всегда ближе к глазам, ниже, да, а у женщин чуть выше, да. Но это так, для короткого интерактива. Хорошо, теперь давайте, когда мы вот немножко разобрались с этим лицом, какими-то мифами, перейдем к тому, а что вот действительно работает, что мы точно можем определить и считать. Есть две оси, через которые можно пропускать любой невербальный сигнал, и они простые, но дают, по сути, очень много. Первая ось – это комфорт-дискомфорт. Вот это то, что мы точно можем считывать. Это базовая биологическая, по сути, реакция. Наш мозг постоянно сканирует среду и отвечает на вопрос, так, я в безопасности или нет. И если дискомфорт, тело реагирует мгновенно. Неосознанно даже. Да, где-то зажимается, отстраняется, создает барьеры. Если комфорт, тело раскрывается, расслабляется. Вторая ось – открытость-закрытость. Открытая поза – нет барьеров. Корпус развернут, руки перекрещены, не перекрещены, да, ничего не смущает. Закрытая поза, наоборот же, да, появляются барьеры, скрещенные руки, сжатые плечи вниз. Открыт или закрыт. В целом мы по таким параметрам уже можем делать выводы, доверяем или не доверяем, потому что открытому мы все-таки будем доверять, да? Закрытому не будем доверять. Комфорт, дискомфорт. Там, где комфортно, вроде как будет и доверие, и безопасность. Там, где дискомфортно, недоверие и небезопасность, конечно.
Это, наверное, такие, знаете, основные параметры, по которым точно можно сделать вывод. Дальше. Это очень важный принцип в профайлинге, в анализе поведения человека. Правило 3К. Контекст, конгруентность и комплексность. Для нас очень важно считывать поведение человека, суммируя все эти параметры. Не по какому-то одному признаку, а сразу же по нескольким. Контекст. Считываем сигнал вообще именно в конкретной ситуации. То есть, если человек там крестит руки на каком-нибудь совещании, да, и человек там крестит руки на какой-нибудь холодной остановке сидит, это два разных сигнала. Без контекста мы интерпретируем какую-то отсебятину, да, как говорится. Вот он там почесал что-то, здесь вот так вот закрылся, так может просто почесалось, может просто холодно. То есть контекст для нас очень важен. Конгруентность, что это такое? Это некоторое совпадение, соотношение со всем. То есть совпадает ли невербалика с тем, что человек, например, говорит. Если он говорит «да», но при этом едва заметно мотает головой, то права голова уже, да. Тело, конечно же, не врет, как слова, да. Словами легче, телом уже труднее. То есть конгруентность – это некоторое совпадение слов, интонации, тела в том числе. Если это не совпадает, это для нас определенный маркер, для того, чтобы обратить чуть больше пристального внимания туда. Комплексность о чем это? О том, что один сигнал никогда ничего не значит. Мы ищем сразу же несколько признаков. Один жест какой-то, что он там почесался что-то, это еще не сигнал. 3, допустим, каких-то жеста, указывающих в одну сторону, это уже какая-то определенная тенденция. И вот мы ищем не единичные признаки, а определенные такие паттерны. Это важный принцип. И еще есть такой, знаете, принцип, который я бы тоже хотел, чтобы вы запомнили, что вот негатив, он длится дольше. О чем это? Один негативный сигнал требует 4 позитивных в ответ, чтобы мы как-то уравновесили наши впечатления. Соотношение негатива к позитиву примерно 1 к 4. То есть одна неосторожная фраза, которая была брошена, или какой-то враждебный жест, они могут перечеркнуть вообще 10 минут приятной беседы. Представляете, для нас это очень значимые негативные факторы. Мы им придаем гораздо большего значения. Хорошо, теперь определенные инструменты, да, то есть то, чем мы, по сути, можем пользоваться осознанно где-то даже, да. Начнем с жестов, да. Есть Пол Экман, классик исследования невербалики, выделял 5 категорий жестов. Знать их, конечно, хорошо бы, да, кто хочет, каждому, кто хочет разбираться в поведении человека. Первая категория жестов – это жесты иллюстратора. Что это? Это жесты, которые иллюстрируют нашу речь. Когда человек объясняет дорогу, вот идете прямо, потом поворачиваете направо, там будет вот где-то небольшой такой магазинчик, и вот будет ваша точка назначения. Да? Когда мы там, не знаю, показываем размер, не знаю, когда рыбаки показывают размер рыбы, которую поймали. Да? Это жесты-иллюстраторы. Мы иллюстрируем то, что говорим, да? Поддерживаем, усиливаем нашу речь. Да? Что интересно, что при обмане количество иллюстраторов прям значимо и доказательно уменьшается. Человек меньше начинает иллюстрировать свою речь, потому что больше контроля, меньше такой свободы, да, внутренней. Вторая категория жестов – это эмблемы. По сути, эмблемы, они замещают собой слова. Прямое какое-то словесное значение. Лайк, хорошо, окей, да, все в порядке. Кивки головой, что да, согласен. Они культурно обусловлены, и их тоже можно сознательно контролировать. Это эмблемы, да, когда мы можем заменить какое-то слово каким-то жестом.
Третья категория – это аффективные жесты. Они, по сути, выражают эмоциональное состояние. Тут уже включена мимика, движение рук, ног, позы, движение тела. Эти жесты призваны выражать наши эмоции. Всплеснуть руками от радости или сжаться от страха. Их сложно, по сути, подделать, потому что они связаны с эмоциональной системой. Эмоциональная система более древняя, наша рациональная кора, которая призвана управлять нашим поведением, в том числе его как-то контролировать, она более молодая по сравнению с эмоциональными центрами, и поэтому нам очень трудно противиться эмоциональным всплескам, проявлениям тела, но тем не менее при должном научении все равно мы можем научиться это контролировать, безусловно. Это аффективные жесты, да. Четвертая категория жестов – это жесты-адаптеры. Они, по сути, связаны с некоторой адаптацией в частности, к стрессу. Это самоуспокаивающие жесты. Потирание рук, поглаживание себя, какое-то перебирание предметов. Это все, по сути, маркеры стресса, дискомфорта человека, когда начинается вот такая мелкая моторика, например, это способ адаптации к стрессу. Жесты-адаптеры. Количество жестов-адаптеров значительно увеличивается при высоком уровне стресса. И жесты-регуляторы, да, пятая категория. Жесты, которые, по сути, управляются какими-то событиями. Да. Мы управляем какими-то событиями, точнее, да, при помощи этих жестов. Отойди от меня, подойди поближе. Да. Зрительный контакт, изменение положения тела. Да. Давай говори. Так. Или просто вот эти знаки «стоп», так, подожди, я еще не закончил. Это регуляторы. Мы регулируем какую-то деятельность, разговор вокруг нас. Что еще можно сказать про эти категории? Ну, например, про адаптеры. Да. Уровень стресса, в принципе, считывается тоже по тому, где мы прикасаемся к себе. Здесь на уровне у нас, когда еще, допустим, на уровне груди, какая-то мелкая моторика, что-нибудь потираем, стресс более-менее контролируемый. Есть такой закон и признак, что чем выше мы поднимаемся выше по нашему телу, по лицу, своими руками, тем выше уровень стресса. То есть здесь начинаем что-нибудь потирать подбородок. Конечно, стресс присутствует, безусловно. Он уже есть, да. Если он повышается, стресс, то жесты поднимаются выше, да, там где-нибудь уже под носом. Нос уже более того потираем. И если мы вообще уже начинаем там потирать какие-нибудь виски, там что-нибудь почесали, как-то, то это говорит о высоком уровне стресса. То есть чем выше уровень стресса, тем выше будет подниматься наши жесты-адаптеры, в частности, по лицу. Что еще здесь можно выделить? По сути, все жесты можно разделить на коммуникативные и некоммуникативные. Да? Коммуникативные – это то, что человек адресует, по сути, собеседнику, а некоммуникативные – это то, что он делает для себя. Адаптеры почти всегда, конечно, некоммуникативные. Если вы видите, что, не знаю, вот человек начинает потирать руку или, там, не знаю, покусывать губу как-нибудь, то, по сути, это не сообщение вам, это сигнал о его каком-то внутреннем состоянии, да. И тут не нужно, конечно, говорить: ага, ты там нервничаешь, там что-то. Просто принять это как информацию и, возможно, скорректировать в процессе свое поведение, чтобы, может быть, снизить его стресс, ну и вообще понаблюдать. Может быть, просто реально очень быстренько почесалось, то есть нам же нужно описать ведь еще и контекст, да, вообще разговор, который, допустим, ведется, или обстановка, которая сейчас вокруг, они какие-то стрессовые или нет. Да? Это тоже нам важно учитывать. Чаще всего мы, конечно, преувеличиваем значимость сигналов, жестов. Удобнее нам так делать. Мы это вроде как заметили, зацепились нашей первой системой, ну и решили дальше это описывать по ярлыкам. Да? По ярлыкам. Что еще относительно жестов? Ну, например, самая, наверное, база – это про открытость. Вот так это открыто, доминантно.
да, то есть все ладони вниз, кого-нибудь приземлить, давай-ка ты подуспокойся, тише. Если это еще рубящие движения, это тоже, конечно же, про доминантность, про статусность и власть, да, безусловно. Чем мягче жесты, чем они легче, более открытые, что возникает? Доверие, конечно же, да, безопасность. А это самая основа. Я напомню, что вот эти две оси, они для нас важны. Почему? Потому что если мы сможем расположить к себе человека таким образом, чтобы он почувствовал комфорт, безопасность и, ну, хоть немного начал нам доверять, то наша коммуникация станет более обстоятельной, более глубокой, и, конечно же, мы больше деталей узнаем, как минимум, да, когда мы в таком контакте, доверительном, безопасном, да. Есть еще один параметр, это голос. Голос, наверное, самый честный канал для анализа. Почему? А лицо, мимику можно натренировать, это определенный набор мышц, да. Голос значительно сложнее. Конечно, тоже можно научиться им управлять, но труднее. Что голос чаще всего раскрывает? Очень хорошо работает профайлинг по большой пятерке через голос. По голосу мы можем создавать вообще психологический портрет, такой же качественный, как по фото человека. Конечно, по голосу немного чуть хуже, чем по лицу, но тем не менее, все-таки такая возможность есть. Экстраверсия, доброжелательность, эти черты и все другие черты большой пятерки мы точно можем считать по голосу, безусловно. Уровень тревоги, эмоциональное возбуждение, да, искренность через какие-то вариации темпа, тембра, мы это тоже можем определять. Ключевые параметры у голоса, да, это темп, ускорение, например, или замедление. Это высота, высоко или низко человек говорит. Повышается при стрессе, конечно, высота. Наличие пауз, заполнение, или заполняются они какими-то такими вот вставками. Либо это осмысленные паузы для того, чтобы подумать, проанализировать и посмотреть на ситуацию чуть шире. Конечно, человек, когда более волнительный, волнуется, давайте так, да, то темп его речи, он ускоряется. Иногда во лжи тоже человек может быстрее говорить, ну, либо побыстрее делаться, выдать какую-нибудь легенду, да, поскорее, может ускорять свой темп. Высота тоже при стрессе выше, да, чем увереннее, спокойнее человек, тем ниже, конечно же, высота голоса. Знаете, вот есть такое выражение «отдал петуха». Говорил, и там что-то проскользнула какая-то высокая нота проскользнула. Это уже точно параметр определенного стресса. Человек хочет себя контролировать, не получается контролировать, безусловно. Да. По голосу можно это все определять. Это мощнейший канал для невербальной информации. Статусы доминирования – это, наверное, такой отдельный вообще пласт, в принципе, в невербалике. Помните, это один из главных параметров, который мы определяем достаточно быстро. Вообще, в целом, у человека в мозге есть программа, иерархическая программа доминирования и подчинения. То есть где-то мы берем на себя лидерство, становимся доминантами, а где-то мы выбираем пойти за сильным лидером, там, где, допустим, это выгодно, в том числе программа подчинения. И вот 3 маркера высокого статуса. Да. Первое – это пространство. То есть как мы вообще доминантность подчинения очень быстро определяем. Люди доминантные, высокостатусные, да, как говорится, занимают гораздо больше пространства. Они шире расставляют руки, сидят свободнее, вот так, знаете, на спинку развалились, там на диван руки пошире положили. Это про демонстрацию определенного статуса, конечно же. У них такие размашистые жесты, очень широко, много нужно занять пространства. Это точно про определенный статус. Люди с программой подчинения преобладающие чаще сжатые, сжимаются, ютятся, стараются занять как можно меньше места для того, чтобы не вызывать вообще хоть какую-то угрозу и внимание, опасность на себя.
Да, они занимают минимум места. Второй маркер – это прикосновение. Право прикасаться – это право высокого статуса. Вот это, знаете, подойти там, похлопать по плечу, да? Начальник может подойти, похлопать подчиненного по плечу, но не наоборот, иначе это будет уже нарушение иерархии, да? Если вы видите, что кто-то кого-то трогает в такой коммуникации, да, вы, по сути, видите, наблюдаете иерархию. Мы не говорим про, допустим, какие-то дружеские отношения сейчас, да, про другой контекст. Вообще, в целом, вот про прикосновение – это точно маркер определенной доминантности, то есть когда человек способен, ну, грубо говоря, ворваться в ваши границы, то есть подойти гораздо ближе, да, сразу же. А уже дальше это все следующие жесты, это все прикосновения, похлопать, обнять или еще что-то. И темп взаимодействия – это тоже маркер. То есть, по сути, такой статусный человек, доминантный, он всегда задает ритм общения. Да? Он не спешит отвечать, контролирует эту обстановку. Да? Темп – это тоже маркер определенного, ну, по которому можно определять статус. Темп взаимодействия. Да? Кто задает этот ритм? Угу. И, по сути, есть такое хорошее профессиональное правило, что вот если хотите узнать, что человек чувствует на самом деле, то посмотрите на его ноги, да, посмотрите вниз. Мы контролируем лицо, контролируем руки, где-то даже корпус и тело, но про ноги очень часто забываем. Если корпус человека, например, повернут к вам, а носки его стоп направлены куда-нибудь к выходу, к двери, это точно показатель того, что хочет побыстрее свалить, не хочет уже здесь находиться, да. Желание покинуть разговор, выйти из коммуникации. Угу. Если ноги направлены к собеседнику, это подлинный интерес, да, вовлеченность в контакт. Если какие-то там покачивания, постукивания, подергивания, ну, это все-таки маркер тревоги, напряжения, да, или желание изменить тему. То есть посмотреть на низ тела, на ноги, на стопы будет информативно, потому что мы крайне редко начинаем это контролировать. И вот так вообще в целом, собирая вот сигналы из разных каналов комплексно, да, проверяя их на конгруентность, соответствие, мы получаем объемную картину, не какое-то гадание, а системный анализ. Да. Конечно, можно уходить по каждому слайду, если мы ориентируемся на презентацию, по каждому тезису, который я сегодня озвучил, и еще в глубину по этому дереву, и еще глубже разобрать все жесты, разобрать мимику. Вообще эмоции – это тоже такой огромный пласт информации. Но сегодня наша задача была посмотреть на основные базовые параметры невербального поведения человека, где-то развеять мифы в том числе. И немного резюмирую, да? Главные принципы анализа невербалики, которые мы сегодня, по сути, выявили. Лицо – самый сильный сигнал, но мы не определяем по нему характер. Мы понимаем, какое впечатление оно производит и как это влияет на коммуникацию. Но иногда по строению черепа, например, мы можем предположить феминные и маскулинные качества. Физиогномика, как определение личности по чертам лица, по сути, определенный миф. Но стереотипы, которые мы приписываем лицам, реально влияют на поведение через наши ожидания и самоисполняющиеся пророчества. Основные параметры, которые точно по которым мы можем делать вывод, это комфорт, дискомфорт, открытость, закрытость. Это базовый фильтр. И вот попробуйте пропускать через них все, что вы видите. То есть тут невозможно ошибиться практически. Правило 3К, очень важное правило.
контекст, конгруентность, комплексность. Без этого правила любая интерпретация будет, конечно же, ошибкой, заблуждением. Жесты. Посмотрели, какие есть жесты, адаптеры, иллюстраторы, много разных. Делятся на категории. Иллюстраторы, по сути, признак искренности, вовлеченности. Адаптеры – маркер стресса. Голос честнее лица гораздо. Канал, который сложнее всего контролировать. Часто говорит правду, когда лицо, например, не выдает какой-то информации. Ноги в свое время самая честная часть тела, можно так это сказать. Не забывайте про то, чтобы посмотреть на низ, да, куда направлены носки, например, стопы, да. Это, наверное, такая основа, это база, да. Как вообще это применимо в жизни? В общении вы можете лучше понимать реальное состояние собеседника. Комфортно ему сейчас или нет? Открыт он или закрыт? Это поможет строить доверие. Вот если вы запомните вот этих два основных параметра. Комфорт, дискомфорт, доверие, недоверие, да? То тогда вы сможете управлять коммуникацией. Если вы хотите добиться от человека того, что вы хотите, и вы при этом считываете, что сейчас он не открыт, невербально даже, да, то не спешите со своими предложениями. Сначала войдите в доверительную коммуникацию. То есть наблюдение всей этой невербалики открывает нам поле для доверительной и эффективной коммуникации, что очень хорошо. Конечно, эти принципы применимы в бизнесе, в переговорах, на руководящих должностях в том числе. По сути, вы будете видеть, как слова где-то расходятся с телом. Если эти правила 3К работают, и вы видите несоответствие где-то по этим параметрам. По сути, это не значит, что человек обязательно лжет, но это всегда сигнал для того, чтобы быть более внимательными. В самопонимании это тоже пригодится, потому что вы, по сути, сможете замечать за собой невербальные какие-то паттерны. Как вы сидите на важной встрече, какие жесты-адаптеры вы используете. Это даст вам, по сути, ключ к управлению собственным состоянием тоже. Будет вам небольшое задание. В течение этой недели, ну или когда вы посмотрите это видео, выберите один день и наблюдайте за невербаликой. В транспорте, на работе, в кафе. Возьмите одну единственную ось, параметр, например, комфорт-дискомфорт, и отслеживайте ее у разных людей. Не пытайтесь анализировать все сразу, только по этим параметрам. То есть тренируйте один навык за раз. Ну и будет желание, поделитесь потом в чате, как это пройдет. Хорошо. Следующий наш вебинар из цикла. Он будет про метапрограммы. Это условно-стабильные признаки поведения человека, помните? Это определенные фильтры восприятия человека, как мы обрабатываем информацию и принимаем решения. По сути, это следующий уровень после невербалики. Мы пойдем немножко глубже, да, к тому, как устроено наше мышление в более своих устойчивых параметрах, не таких изменчивых. Да. Спасибо, что были сегодня. Спасибо за внимание. Запись вебинара будет. Пишите вопросы в комментариях под ним. И до встречи.